Всем привет, с вами Тандер, и сегодня я дам несколько простых советов, как быть максимально эффективным на Панцирь С1. Предвосхищая крики о том, что это и так самое сильное ПВО в игре, я могу сказать, что да, самое сильное. Да, не имеет аналогов. Да, уничтожает вообще все, и его вот я считаю ошибкой. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Теперь к делу. Играя на Панцире, я заметил, что большинство игроков не то, что не пользуются потенциалом Панциря, а даже не знают простейших истин. И я научу вас выжимать максимум из этой техники. В этом ролике мы поговорим про как лучше настроить радар, какую траекторию ракеты лучше выбрать, как перехватывать до 4 целей одновременно и также общие советы. Как лучше настроить радар. Радар является самым продвинутым в игре и дает его обладателю неоспоримое преимущество, которое кратно повышает его эффективность и превосходит аналоги. Но большинство игроков не знает, как лучше его использовать. Я записал несколько видео, в которых подробно объяснял, как работают радары и его некоторые особенности, но соберем все это вместе в этом ролике. Начнем с кнопок, которые нам будут нужны для управления радаром. Смена режима RLS-OLS, смена масштаба, переключение RLS-OLS, выбор цели и захват цели. Разберем обозначения радара, которые есть у нас слева сверху. Большой круг — это и есть экран RLS. Единичной чертой обозначен враг, двойной союзник. Выбранная вами цель выделяется палочками. На самой RLS есть зона, выделенная более ярким цветом. Это зона, где вы сможете захватить выбранную вами цель от третьего лица, грубо говоря. Для этого нужно сделать так, чтобы цель находилась в этой зоне и просто кликнуть захват цели. Вокруг вашего кругового экрана радара написаны градусы, они привязаны к мировым координатам, не положению вашей техники. Ниже круга RLS пишется режим, в котором работает RLS. Далее пишется угол сканирования по горизонтали и вертикали. Еще ниже пишется масштаб RLS. Совсем высоко пишется режим работы, если вы смените его на OLS. При захвате цели на радаре покажется ее вектор, а на экране возле рамки выделения будет показана дистанция до цели, а также ее скорость относительно вас. Радар Панциря можно сбить ДО в идеальном маневре 3.9, когда скорость относительно Панциря менее 7-8 метров в секунду по модулю. Учтите это. Я рекомендую всем использовать следующие параметры радара. Вертикальный угол сканирования 30 градусов, масштаб 30 километров. Очень советую вам посмотреть мой ролик про углы наземных радаров, вы больше поймете про механику игры. Какую траекторию ракеты лучше выбрать? Как вы знаете, у Панциря и Тора есть возможность менять траекторию полета ракеты. В обзоре на Панцирь, который я рекомендую, кстати, посмотреть, я говорил об этом подробнее. Вам нужно знать одно. На Панцирь, если вы ведете обстрел одной цели или нескольких неманевренных целей, лучше всего использовать трехточечный режим наведения. Этот режим исключает коррекцию траектории автоматикой по радарной метке и позволяет вам вручную вести ракету от и до, исключая из расчета небольшие баги наведения, которые уже есть, мною были зарепорчены, как и другими людьми, но пока что оставлены без внимания. Если же против вас, например, самолет на дистанции более 8-9 километров и при этом вы обстреливаете другие цели, а враг совершает маневры, можно выбирать автоматический режим наведения. Метод половинного спрямления я использовать не рекомендую вообще. Автоматика очень плохо наводит и высчитывает упреждения. Как перехватывать до 4 целей одновременно? Радар Панциря может сопровождать до 20 целей единовременно и вести ракету по 4 целям. Делается это очень просто. Когда вы увидите цели и опознаете их как вражеские ракеты с помощью их скорости, траектории и прочих параметров, вы должны захватить одну из них. Напоминаю, что бомбы вы сможете сбить только с пушек. При нажатии кнопки «Смена цели» ваш захват автоматически перейдет на другую цель. При этом, если вы запустили ЗУР в прошлую цель и переключили на следующую, то автоматика продолжит вести первый ЗУР по первой цели. Пример перед вами. Летит F-16. Он пускает кучу мавериков. Спокойно перещелкиваю их всех, чтобы понять очередь и точно не переключиться на F-16. Не забывайте, что углы и сектор сопровождения множества целей ограничены. После начинаю обстрел. Помните, что Панцирь может вести только 4 ракеты разом.
не больше. Общие советы. Чтобы адекватно играть на ЗРК, нужно всегда следить за радаром. Всегда. Судя по моему опыту игры, рядом стоящие панцири в среднем реагируют со скоростью, словно они в реальной жизни пытаются подтвердить принадлежность цели и разрешение на пуск. Это в среднем около 10 секунд. Время моей реакции составляет в среднем 1-2 секунды. Также следует понимать, что, например, если вы видите, что враг летит на скорости около 300-400 метров в секунду на дистанции более 20 километров прямо на вас, то вы можете заранее пускать ЗУР. На упреждение, так сказать. И обратная ситуация, если вы видите, что самолет улетает от вас на большой скорости, а дистанция уже около 15 километров, то смысл тратить ЗУР вообще никакого нет. Вы банально не попадете по врагу. Всегда ведите ЗУР так, чтобы он, грубо говоря, был совмещен с целью, если это трехточечный режим. То есть сами берите упреждение. Если вокруг вас множество целей, меняйте масштаб радара на более меньший. Если вы появляетесь в бою и не уверены, есть ли воздух, поставьте вертикальный угол сканирования на 80 градусов и прождите около 8 секунд. Если цели не появится, ставьте обратно на 30. Помните, что бомбы можно сбить только пушкой, а захват по ним лучше держать через ОЛС, беря упреждение вручную. Главное не торопиться, сохранять спокойствие, всегда смотреть на радар и понимать, какая цель для вас приоритетней. Даю подсказку, это ракеты. На этом я хочу завершить свое небольшое видео по панцирю, которое, возможно, вам поможет улучшить свою эффективность на нем. Всем спасибо за просмотр, увидимся в следующем ролике.